Гигиенический душ. Изначально мы не планировали ставить его ни в один, ни во второй туалет. Но когда немного пожили, поняли, что есть в нем определенная необходимость. Наши друзья и знакомые говорили, что это необходимая вещь, а кто-то говорил, что там такой напор, что просто сносит. Слишком глубоко в стене идут трубы. То есть ты можешь задать определенную температуру. Вот тут 38 сейчас стоит. Если ты хочешь горячее, ты нажимаешь на эту кнопку и горячее делаешь. Вот как раз накакать хочешь. Вот хорошо. Тут все говорят, что... Вот, ты регулируешь сама. Мне кажется, с напором все нормально. Брали мы этот душ в прошлом году в сентябре за $130. Поделитесь, насколько это полезная вещь для вас.